Всем привет, дорогие друзья и подписчики! Вы на канале Фларс. Сейчас я посмотрел в окошко дома, когда сидел, и просто охренел, ребята. Смотрите, какая погода после Нового года. Блять, это пиздец, я не знаю, блин. Ветер, снег. Скоро вот так вот все заметет, блин, там какая-то впереди собака бежит. Но она меня не тронет, я надеюсь. Вообще капец, блядь. Я охренею, ребят. Такой вот вообще снег, я не знаю, это после Нового года, вот сегодня уже 1 число, с 31 на 1, что вообще невозможно, блядь, было. Вон собака бежит, как видите, бегает вот. Вообще невозможно, блядь, вот, находиться. Я просто охренею. Такая погода, блядь. Это, ребят, посмотрите, это ветер, штурвал, как его назвать можно? Вообще шти, хотел сказать шти, блядь. Вообще капец. Так метет. Ух, ёптвити, блядь. Капец. Вот я вышел на улицу. Ну, вообще, чисто вот по своей улице сейчас иду. И вообще, мне даже не пройти. Ветер такой сильный. И конкретно там кто-то, блин, ходит, ёптвити. Вообще метет снег. Я не знаю, если такой снег будет сутками херачит, это пиздец, ребята. Это нас, короче, заметет конкретно, блин. Вот я камеру без чехла вот еще достал, даже не жалею ее специально для вас, ребята, потому что поснимаю. Ну, то есть у кого какая погода. У нас тут лично видите, какая погода. Вообще конкретно капец, блядь. Все заметает. А у вас, ребята, напишите там в комментарии. Вот. Вообще, блин. Да, Барсик? Я даже не знаю. Он, Барсик тоже бедный. С ума сходит, блин, такой погодой, ребят. Не, лучше идти сейчас в дом. В общем, находиться дома. Если такая погода вот за сутками наметет, это, ребят, это все, я не знаю, это капец будет. Это просто я вот, на работу, когда попадем, на работу после праздников, я не знаю, это в лесу лучше не заходить. Заметет, не заметет, а застрянешь там и навеки останешься нафиг к черту. Не, лучше не быть там. Вот так вот выглядит у нас сегодня погода 1 числа после Нового года. Вот так вот снег втопил, блядь, это вообще пиздец, я не знаю, на камеру убирать. Вот посмотрите, ребят, вообще капец, я даже не знаю, блин. Вообще, ну ветер очень сильный ветер, вообще сильный такой, что понятно, что было намело. Ну, то есть, понятно, что, в общем, его натянуло тучей, много тучи, и вот стало мести, да, Батошка? А вот Батошки, вот моему собаке моей похрен. И насрать, бля. Давайте пройдемся туда, ребята. Блять, на камеру убирать вообще замерзает. Не замерзает, а я имею в виду, что снегом сейчас заметет, а вообще, блин. Ребята, это конкретно пиздец. Я охренею просто, ребята. Я охренею. Что творится на улице? Метет так, ой, блин. Это пиздец, я не знаю. Да ладно, ребят. Может, вечером он перестанет, блин. Ну вот, вы посмотрите, что вот на моей улице делается и в моем районе. Это вообще капец. На мою улицу. Это вообще, мне даже, блин, рожу, блядь, из-под этих, как его, из-под шиворота не вытащить, блядь. Это все, пиздец, заметает конкретно, блядь, ребят. Вот видите, давно ли дорогу чистили, она уже все, капец, вся какая-то, блядь, пиздец. Охренеть, ребят. Вот. Ну, посмотрите, блин, вообще. Не, ребята, надо, короче, уходить домой. Вот такая вот погода. Я ебал. Вот, ребята, хотел вам что сейчас показать. Всем спасибо за просмотр. Это канал Фларс. Такая вот погода у нас нынче после Нового года. Кому интересно, подписывайтесь, ставьте лайк. Не забудьте подписаться. Там, ну все, у меня на сегодня все. Не могу даже. Пошел я домой, короче. Капец, я не могу нафиг. Холодно очень, у меня руки даже замерзли, ребята.
снег метет, это вообще такой буря, блядь, я не знаю. Ну, настоящий буран, блядь. Вот.